Приветствую всех зрителей данного канала. И сегодня мы будем делать зажигалку. У меня появилась идея, как сделать зажигалку, когда я нашел вот эту вот часть, которая вот высекает искры. Из-за нее мы будем как бы делать всю эту зажигалку. То есть у меня уже появилась небольшая идея, как ее сделать. То есть тут будет такая вот штука. То есть тут можно будет менять бензин, засовывать ватки, все такое. Но вот это как бы крышка для этой штуки. Вот это сюда мы будем вдевать сам искромет, можно так выразиться. И вот это будет вот здесь, чтобы поместить затем веревочку и поджигать, то есть как бы саму зажигалку. То есть, вот видите. Ну что, поехали. Сейчас буду показывать процесс сверления. То есть у нас будет вот такой вот болт, как я уже и показывал. Сверло вот такое. И, пожалуй, для охлаждения я взял ВД-40. Попробую ВД-40. Так, вот, у нас теперь есть болт с просверленной дыркой. Теперь мы отрезаем от него небольшую часть. У нас получилась вот такая деталь. Сейчас будем ее приваривать. Цепляем и вот тут вот вокруг паяем. Вот такая деталь у нас должна получиться. Теперь соединяем две эти детали вместе. Вот такая деталь должна у нас получиться. Решил эту деталь немного укоротить. Надо сварить точнее вот эту часть и вот эту. То есть вот так. Вот такая деталь у нас получается. Вот такая деталь должна у нас получиться, как вы видите. Сейчас мы привариваем вот этот кружочек. Ой, извините. Вот сюда вот так вот. И потом на этот кружочек привариваем гайку, чтобы можно было, то есть, открывать и закрывать. За кадром припаял это. Почему за кадром, извините, но у меня сбросилась сама запись. Так что вот, смотрите. Сейчас сюда надо будет приварить гайку.
за кадром сварил гайку эту часть. Теперь надо обработать. Вот такая деталь у нас получается. То есть это уже финальная деталь. Сейчас покажу процесс сборки всего этого. Фитиль я уже засунул. Сейчас будем засовывать ватку. Хвот бензина. Так вот. Люблю запах бензина, особенно зипа. Так, ну вот, я думаю, хватит. Теперь берем вот болт я какой-то нашел и закручиваем просто. Так, теперь вдеваем. Заправим немножко бензина, друзья. Сейчас покажу, как горит. Так.